Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хочу поговорить об одной интересной теме, о кашле, о бронхите, и о том, как это связано с укороченностью мышц. Никогда бы не думал, что подобная взаимосвязь существует, но, как говорится, не было бы счастья, да несчастье помогло. В общем, лет 10 назад я сильно простыл, и с тех пор у меня кашель не проходил. Я постоянно кашлял, в общем, такого по типу, как бронхит. И отходила, значит, мокрота. Она такая прозрачная, не гнойная, ничего, но постоянно было. Особенно, когда ложишься, на спину, начинает течь по горлу. В общем, мучился. И пил разные там тибетские банки. Разные вещи делал и что-то так. Особого эффекта не было. И в последнее время у меня кашель, прям в разы уменьшился, да. Не скажу, что прошел полностью, но прям ощутимо стало лучше. И в чем же здесь дело? И как ни странно, дело оказалось в укороченности мышц. Что, конечно же, натолкнуло меня на размышления. И я хочу поделиться этими размышлениями. Сразу скажу, что это просто мои размышления. Я не утверждаю, что дело обстоит именно так. Но, тем не менее, факты – вещь упрямая. Значит, что я обнаружил у себя? Я обнаружил у себя напряжение латеральной линии по Майерсу, а если более точно, то косых мышц живота сбоку, по боковой поверхности. Соответственно, я когда пытаюсь дышать, легкие в стороны не дышат. Сюда, в грудь, вдох идет хорошо, а в бок не идет. То есть идет только сюда, верхняя часть дышит, нижняя часть не работает. Не работает из-за чего? Из-за укороченных мышц. Соответственно, это же создает проблему в шее там, и так далее. Да? Так я начал делать упражнения для растягивания этих мышц. А точнее, это боковой наклон. Просто боковой наклон в одну, в другую сторону. И на удивление, значит, кашель стал уменьшаться. И как я это могу объяснить? С чем это связано? Я думаю, что все очень просто. За счет укороченности движений, за счет укороченности мышц, легкие не могут делать те движения, которые должны. И когда мышцы перестают быть укороченными, ребра начинают двигаться с нужной амплитудой. И, соответственно, легкие тоже. И что же происходит тогда? Почему это влияет на слизь? А все очень просто. Наверное, многие из вас в детстве игрались, так зажимали в руки колосок и так начинали тереть, да? И колосок сам выползал из ладоней. Почему? Потому что у него есть такие ворсинки, он как бы ими упирается и выползает. Достаточно просто так шевелиться, шевелить ладонями. Так подобные же ворсинки есть в бронхах. Для чего они нужны? Для самоочищения. Почему самоочищение нужно? Потому что мы все время вдыхаем пыль. И так как частично это задерживается в носу, но не может полностью задержаться. Поэтому это попадает в легкие. Но пыль как вывести? Она же не транспортабельна. Для этого легкие вырабатывают слизь. И эта слизь связывает эту пыль. И за счет движения этих ворсинок она постоянно выходит из легких, попадает в пищевод, желудок, переваривается и все. Но для того, чтобы она выводилась, должно быть это движение бронха. И это обеспечивается вдохом-выдохом. Вдохом-выдохом. Но если эта амплитуда вдоха-выдоха маленькая, либо двигается только, допустим, верхняя часть, а средняя нет, как у меня, то тогда слизь начинает накапливаться. Она не выходит. И накопившись, надо же от нее как-то избавляться, и тело тогда избавляется не естественным движением, а с помощью кашля. И прокашлялся, все, сплюнул слизь, прокашлялся. Все, кашля нет. До какого-то времени, пока она не накопится снова. В подтверждение этой теории я наблюдал за собой такое явление, что в Москве я чаще кашляю, но стоит выехать на природу, кашель прекращался. И с чем это связано? А с тем, что пыли в лесу, например, кашель прекращался, а в лесу нету пыли, как в городе.
И поэтому не нужно столько слизи производить легким, чтобы вывести пыль. Поэтому кашель и прекращался, потому что слизи нету. Как только попадаешь в город, здесь много пыли, сажи, ее надо выводить, организм вырабатывает много слизи. Но если движения легких и грудной клетки нормальные, амплитудные, то вот это самоочищение происходит само собой. Если же какая-то часть легких не двигается, то слизь начинает накапливаться. И тогда тело очищается от слизи с помощью кашля. И вот все это как бы произошло со мной. Стоило начать растягивать мышцы сбоку. Ну, еще я ложусь на валик и делаю прогиб вот такой вот в грудной клетке. И вот как только я это стал делать, даже месяца не прошло, буквально 2-3 недели, наверное, и у меня просто в разы кашель уменьшился. Просто в разы. Не скажу, что вот прям полностью прошел, но я еще и не растянул мышцы до конца, да. Только чуть-чуть подвижка пошла небольшая. Тем не менее, уже вот такое вот изменение в связи с кашлем, да. И вот это все натолкнуло меня вот на такие размышления. Поэтому я теперь думаю, что бронхит надо лечить, вытягивая мышцы дыхательные, а вовсе не пилюлями, микстурами и даже банками. Ну, банки, да, хорошо, они тоже могут снять напряжение. Но если укороченность действительно сильная, то даже банки уже вряд ли помогут. Да? Нужно вытягивать именно мышцы. Поэтому обязательно надо добавлять упражнения. Все, кто мучается кашлем, обязательно делайте упражнения на вытягивание межреберных мышц и косых мышц живота. Сбоку, спереди, у кого что. Какой отдел будет заблокирован, там будет слизь и скапливаться. То есть у меня это нижняя, у кого-то верхняя часть, у кого-то средняя, у кого-то диафрагма не работает и так далее. Какая часть не работает, там и будет скапливаться слизь и вызывать кашель. Вот такие вот размышления. Ну, надеюсь, что для кого-то это будет полезно. Если кто-то получит подобные результаты, пишите в комментариях, чтобы накапливался опыт. Вот, чтобы это было не просто мой единичный случай, а чтобы это было как, ну, может быть, у других так не работает, может быть, я единственный, у кого так получилось. Но думаю, что это поможет не только мне, уверен просто в этом. Спасибо за внимание, всем удачи!